Привет. Здравствуйте. Шея болит? А да, чуть-чуть так. Сидячая работа? Не. Не? В основном хожу. Сейчас просто сижу, ночная смена. А, понятно. А что за смена? Где вы работаете? Начальник зернотока. А, ничего себе. Сейчас уборочная компания идет. Начальник Зерно тока и у вас ночная смена. Да. Ну, понятно. С какой целью вышивьте рулетку? <laughs> время убить. Давайте по убьем время вдвоем. А, -а, -а. а вы откуда? Я из Украины, Херсонской области А, знакома. Да. Правда, там ни разу не был. Проездом только был. Учился в городе Ровно. М -м. Водниках. Вы в ровно учились? Да, в водниках, в угу. водника. Это когда было еще? До Майдана, до 2014 -го года. А, то есть вы украинец или русский? Я не могу понять. Я родился в Украине. А, то есть вы украинец. А сейчас вы где? В Крыму. А, понятно. Украинская, украинский паспорт уже у вас нету его? Просроченный, выбросили? Он уже просроченный. Дома лежит, он просрочный. Ну его же можно потом э, э, это. Не хочу я ехать на Украину. А почему? Ну, блин, мало ли что, я же военный обязанный. А, только из-за этого. Ну конечно. Понятно. У меня просто родственники живут и... <связь> и много знаю. Ага. И в Николаеве, и в Николаеве, и в Луцке. Да. Общается нормально все. Понятно. А так бы, если бы не военное положение, не война, то приехали бы, да? До родственников бы съездил бы. А, просто к родственникам. Я просто спрашиваю, вы же, жили бы не в Украине? Раз, не раз ездил к ним. А как вы относитесь к аннексии Крыма? Я проголосовал за это. Да вы что, серьезно? Да. А какое вы имели на это право? Ну, я родился в Крыму, вырос в Крыму, живу в Крыму. Не, не, а по закону, какое вы имели на это право? Я, мое личное право. Ну, ваше личное право на а, уровне права, закона государства, это ну, такое, знаете, ваше Извините. личное право. Вы пойдете убьете человека и скажете, это мое личное право было. Это же не, неправильно делать. Ну. ну, а вы когда ходили на референдум, вы интересовались по закону, какого государства оно проводится, на какой масштабное... основании? Подождите, вот смотрите, я вам сейчас скажу такую историю, расскажу. Я вот вам сказал, что я учился в городе Ровно, ну, не и смотрите, на каком основании меня на третьем курсе, когда начался Майдан, нас крымчан собрали в аудиторию и сказали: хлопчики-то, девчатки, вот ваши документы, сидать на потяг и езжать до дома. Потому что я Майдан начался, потому что в Крыму началась тоже. Не, ну в, в Украине, да. Был, Крыму, был Майдан. Каком не знаю, на каком Значит, Получается, я крымчан какой-то не такой украинец. Вы влечил, почему так? не Потому что оно так и произошло. Не, так не было. Вы, вы, вы приверяете, прибираете факты. Вы как восприняли я это? Я понимаю, что вы стримеры, вам надо контент это делать. Но так оно и было. Вы можете мне объяснить? Вы когда ходили на референдум? Вы интересовались по законодательству какого государства он проводится, на каком законодательство основании? Законодательство было нарушено, потому что моего президента за которого я голосовал, подождите. То есть если в его государстве сверли. нарушается законодательство, то его подождите, сверли. с чего вы взяли, что его свергли? Потому что его сверли. Он отказался а выполнять как... свои обязанности, отказался от государственной охраны и слинял Россию. Он не отказывался от своей обязанности. Он я отказался. Он сказал в Харькове: "Я не, не буду, планете, я отказываюсь". Он я, "Я отказываюсь подписывать никакие документы. Я подписывать не буду". Ему надо было подписать евроассоциацию. Ему надо было подписать евроассоциацию. Он отказался а это делать. Но мы же не хотели этого. Ну, вы не хотели, кто-то хотел, кто-то не хотел. В демократичной да, стране хотели. решает большинство, а не просто какой-то... А не просто какой-то чувак в Крыму Янукович решил, решил что его обидели в Мисторизме, и он теперь почувствовал себя каким-то не, не торопите, таким. Вы можете выслушать. Так вы же перебиваете Янукович, меня, я говорю, вы Янукович, меня перебиваете. Янукович выиграл выборы, стал президентом Украины, его же большинство избрало. Сто процентов. Ну... Да. Никто ничего Я против не него не имел, пока он. Никто ничего против него не имел, пока он мирный протест студентов, пока он не отдал приказ мирный протест студентов разгонять силой. К нему никого, никаких претензий не было. Люди вышли на протест по законному праву, вышли. У нас есть закон, который разрешает людям выходить на протесты, протестовать, высказывать свое мнение, требовать от своего государства, так как они избиратели, требовать от своего президента, от своих депутатов то, что они хотят, понимаете, то, что им обещали. Янукович, когда стал президентом, первое государство... А, вы выключаете звук? Нет, вы мне звук выключили до этого. Я нет. Да, потому что я вам задал, говорил. Я или... вас слушаю, но вы меня перебиваете. Когда говорю, вы меня перебиваете. Вы торощите, видите, одновременно со мной. они боятся, блядь. Мне Русские надо говорят, говорить. Вы всех перебанили здесь. И все вы блядь. мне так и не сказали, по какому праву вы вышли на, этот, на референдум. Хорошая картина, кстати. Вам нравится? Мне нет. А что вы говорите хорошее? Для вас, вас ее повесили. Ну, вы оценили, сказали, хорошая картина сзади. Раз мне... я ее повесила, это логично, что она мне нравится. Какой-то а... солдатик стоит на фоне корабля. Я так дальше думаю, там будет написано то, что украинцы любят орать, что ли? Не, у... там ничего не написано просто. Ну, я примерно понимаю, о чем это ну так что, мадам, вы немножко ошибаетесь. По поводу чего? Ну, по поводу всего. А ну конкретнее, в чем я ошибаюсь? Ну, я так понимаю, эта картина с этим связана, да? Ну русский корабль пошел на, конечно, это марка. Ну, я вот про это имел в виду. Ну да, это марка. Да ты уже треть страны просрала, а все, это <с>... занимаешься, город. Я не срала на российской стране. Пошла. А сразу сказав, хорошая картина. Ну, че так. Ну сразу так гарненько зайшов. Стой, новый. Дякую за донатки. Приходите, по тришечке. Дякую всем, кто донатить. Куда переключились, а? Так это ж Вопрос ты... можно? Так Один? Так это ж ты отключился? Почему вы бо... это что переключились? Почему вы боитесь русских блогеров, что вы сняли с рулет ТВ? Я никогда ТВ. на Рулет ТВ не была. И <sunny> опять отключился. Девочка, Провали. когда девочка красивая? Привет. Можа, Привет. А куда это вы идете? А поздно ночью а уже? С дома Бле... домой. Шампанское. -ду <связываем> мы... Короче, с дома домой. А. От нее а. ко мне. Домой шампанское. Девушка, а откуда вы такая красивая? Я из Украины, Херсонская <связываем> область. А вы откуда? Слуганская. А, вы с Луганского? Ви... З... Да. О, а типа надо сразу переходить на украинскую мову. А, ну, потому что украинки же разумеют украинскую. Це россияне не розуміють, а ви розумієте. вы разумеете? Нет, мы разумеем, естественно, я звісно, Суміємо, учили, е, так, я, так. я проживала все время на украинском. Я учила все время украинский язык. Тобто ви мене розумієте? Ви ж не проти, якщо я буду говорити українську? Я, кра... я розумію українську мову. Супер а, дівчата я. розказуйте, як ваші щось... бачу, ви на вісілі все, все добре у вас. Все добре у вас на вісілі. На... Ну, я тебе скажу на вісілі, та самі це да, все. Но, на це вже вообще не українське слово. Не, ну я ж не, я не... на веселе! Будет на веселі, буде круче звучати, Это як по українськи Ну давай будемо так казати. А сьогодні самим собою, Вот так можна сказати. Ну сказать. як ваші справи? Чим ви займаєтесь? Як життя в Луганську? добре, а... Я думала, ти будеш спрашивать перше слово. Вот это вот как. Як... По... Я буду... Поля... Поляниця, полуниця, вот это вот. Та ні, в мене ж немає у мене, мене немає сумнівів, що ви з Луганська. А по чому так різко почала на українському розговорювати бісів, мені таке попасть. Ну то я ж пояснила, тому що я зустріла людей, які знають українську мову. Чому мені говорити російською? Російською. Я російською говорю тільки з росіянами. Ви ж не росіяни. Ми ж не росіяни. Ми росіяни. Та росіяни. як же ви росіяни? Та як Ну, ну, так, тому що, от, народ... ну, якщо ви вчили українську, народилися в Україні, у вас українське громадянство, те, що ви в окупації, так, я вам дуже співчуваю, що вас окупувала Російська Раш... Федерація. Ми росіяни. Ну ми були до цього росіянами. Хоча. Нет, давай я так тебе буду объяснять. Давай. Я, давай. я рождена 99-го года, 99-го, мне 25 лет на данный момент, так. и я ни разу не разговаривала украинским языком, чистым языком украинским, угу. ни разу не разговаривала. Я его изучала в школе. Так. То есть у меня все уроки происходили на украинском языке, все уроки. Но, тим не мене, я ходила зі своїми друзьями на стройках. там ну, Так ви розумієте питання не в язиці, а не в мові. Я кажу, що ви розумієте українську мову, бо ви в Україні народилися, ви Українка. Просто ви зараз в окупації, тому я українською з вами спілкуюся. Чому ти перебиваєш? Ти зараз з нами почала говорити на, на російському язикі. А сейчас говоришь на украинском. Для чего? Если я с тобой сейчас говорю по российскому. Ну, потому что ты понимаешь украинскую, поэтому я разговариваю украинскую. Так ты ж изначально начала. Ну да, изначально я начала с тобой говорить на русском, потому что я подумала, что ты из Росії, но ты з Луганської області, з Луганська, тому ты знаешь точно українську мову и розумієш. Ти її в школе вивчала. Як минимум, ты її вивчала в школе. Тому мені зручніше розмовляти своєю мовою українською. Розумієш? Хорошо, я mm -hmm. тебе понимаю и так. Ну, хорошо, да, давай не будем туда. Я тебя понимаю так и так. Давай. Просто, Давай. когда я училась, мне... Я тебе скажу, у нас все, наверное, в Луганской области, я не знаю еще ни одной школы, чтобы кто-то учился. И ну, типа, все уроки были на а, а, как ставитеся... а как вы ставитеся до того, что Россия оккупировала Луганск? Луганск. Честно... Как тебе сказать? Я даже не знаю, где сказать, ну... Но... Никак. То, -то вам, все знаю, одно, вы... Украина, Россия, вам все вам одно, что там Украина, что Россия, вам все одно? Я тебе скажу сейчас, ну, не то... Как... Я не знаю, как тебе сказать, вот как... По-честному. Как... По-честному. Нам лишь бы, знаешь, что, типа, у нас здесь пошел прикол. Получить российские паспорта. А что нам сказать, когда... Простому народу. Простому mm -hmm. народу. Я думаю, такие же, как и ты сейчас, сейчас сидишь. Да. Где бы сказали, вот, либо сейчас не, не получишь паспорт, едь вот туда. А. Я в оккупации я? была а, в Херсоне, нас оккупировали, я тоже отрымала российский паспорт. Папа. Алло, алло алло алло, о, зв'язок є. Ну, алло, о, зв я я тоже була в окупації, и нам сказали те, отримати тримати паспорт, бо на работу не можно піти. Алло Алло? Да. Там муж звонит просто. А, я думала, ты зв'язок пропал. Херня, короче, была. Мы в такой херни находимся. Я уже здесь знаю, просто выбора да до хера нет, но я і тебе скажу. Ой, той муж дзвонить їй. Коротше, ладно, ви зрозуміли, так? Да? Нам сказали: отримати паспорта, іначе їдь туди, якщо не хочеш паспорт. А мені росіянки, росіяни доказують, що вони отримують громадянство по добрій волі. Це добра воля? Або отримуєш російське громадянство, або їдь туди. Це добра воля? Це вони добре ставляться до українців, як вони кажуть. Вони не воюють проти українців. Вы почула ж, правильно? Я ж правильно почула. Она ж так сказала. Нам сказали получить паспорта. У нас выбора особого нет. Вона еще раз, подключилась. У нас выбора особого нет. Вот.